25 лунный день, согласовывая свои планы дня с влиянием Луны, вы получите в подарок удачу и успех. Символом 25 лунных суток является раковина. Важно в этот день сделать что-то для своего развития, для семьи и для дома. Не стоит в этот день спешить, суетиться, потакать сиюминутным прихотям. Аффирмация дня. Я знаю, что внутри, то и снаружи, и с благодарностью посвящаю время своему внутреннему миру. 25-й лунный день – это день внутренней работы. Мы обращаемся внутрь себя, чтобы понять, что за мир у нас внутри. Мы словно закрываемся в раковине, чтобы погрузиться в свой внутренний мир, в свой сад, с озерами и источниками, цветами и птицами, но где-то этот сад нуждается в уходе. Сегодня мы ухаживаем за своим внутренним садом, чтобы он был вечно цветущим и приносил прекрасные плоды. Загляните внутрь себя. Там есть целый мир со своими знаниями и тайнами. Сегодня можно найти в себе скрытый потенциал. Мудрость этого дня по внутренней работе, а не в получении внешней информации. Спокойствие, пассивность, тишина ⁇ вот аспекты этих лунных суток. Прислушайтесь к своему внутреннему голосу. Сегодня он прекрасно слышен, и вы имеете шанс договориться со своим внутренним я. Доверьтесь ему и получите от него совет. Отделите интуицию от фантазий и воображения. Прислушайтесь к своей душе. Возможно, она давно просит о чем-то, а за повседневными делами и грандиозными планами вам некогда было ее послушать. Душа подскажет вам ваше предназначение в земной жизни. В этот день есть шанс понять свою миссию на этой земле. Не стоит суетиться и посвящать много времени семиминутным желаниям. Сегодня время пассивности и медитации, время очищения, отказа от соблазнов и внутренней честности. 25-й лунный день ⁇ это день анализа гармоничности деятельности, день созерцательный, основные свойства дня. День способствует избавлению от страхов, предоставляет возможность осознать, насколько ваша деятельность и изменения вашей реальности были гармоничны вам и миру за текущий лунный цикл. 25-й лунный день ⁇ день пассивный, внутренний. Очень хорошо, если мы его проведем в уединенных размышлениях, возможно, на природе хорошо, если есть возможность побывать у воды, поплавать. В принятии решений сегодня можно руководствоваться вашей интуицией. Будет хорошо, если мы ограничим себя в питании. Возможно голодание. Удача и везение. Счастливое число 7. Стихия дня. Металл. Счастливый цвет. Зеленый, малахитовый и изумрудный. Мотивация дня. Хорошее настроение и ощущение «мы вместе» надолго создадут вечерние посиделки с друзьями или коллективом и прочие неформальные мероприятия. Создаем настроение. Созерцание огня или водной глади где-нибудь на природе создаст сегодня просто отличное настроение. И сегодня это вся информация на 25 лунный день. Подписывайтесь пожалуйста на канал. Делитесь этим видео с другими, ставьте лайки и пишите свои комментарии. До скорого!